сегодня мы будем проходить... Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами. Концовка тут нормально. Но меня... Вот. Очень легко выглядит. Тише, тише, не будь. Моя нога. Откуда этот шум? Тебе нужно срочно спрятаться. Попробуй за дверью. Да. Что за шум здесь был? Так. Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь, Ой. Заново. У нас не получилось, я его колечки сожрал. Проходим за 2 минуты. Плохую концовку. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Черт. Что за шум? Что за Эрик? Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Так, прячемся вот тут. Модель сказал. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Идем аккуратненько. Куда надо? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был. Видимо, показал. Ну что, пришло время покончить. Сюда. Не надо, пожалуйста. Ну, плохую концовку. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виновата. Да блин. Я знаю. Ах ты подлец. Задыхайся давай. Быстрей. Ходим. Моя нога. Сюда. Быстрее. Уходим. Я не прошел. Да, вот видите, я не успел. Ну да, вообще можно жить. Еще раз попробуем тоже. Сейчас я не буду говорить. Совсем просто буду играть. Моя нога. Что там случилось? Я не смог нажать. Что за шум здесь был? Я нажал на подсказку. Что за шум? Попался! Это заново. Так. Давайте продолжим.
шум здесь был? Ну, самый лучший момент. Идите к вам, мне тут мешают.